заступнице усердная, Мати Господа Вышнего, за всех молишься Сына Твоего Христа Бога нашего, и всем творишь и спастися, державный Твой покров прибегающим, всех нас заступи, о Господи, царице и владыке. Добрый день, дорогие друзья! Это дерево цуга. Этот камень гранит или даже кварцит. А здесь ботанический парк, который мы делали в 1995 году. Он получился как парк к 50-летию Победы. И задумали мы его, потому что до этого здесь была, свалка. Здесь была стоянка у ЖКХ, потому что в церкви был склад ЖКХ, а в Часовенке, или как в Часовенке здесь вот, была контора. И поэтому территория была совершенно негодная. В 1994 году у нас дошли руки до территории. Ее нужно было облагораживать. И нам нужно было спилить огромное количество большущих деревьев. И так как мы уже нашли в подвале останки убиенных, мы не знаем, священников или не священников, но вот в маленькой Часовенке вообще нашли под полом останки женщины с ребенком. Но здесь было репрессировано, я изучал этот вопрос, 72 человека, относящихся к церкви. Где-то человек 20 это конкретно священники, диакона, старосты, и разные люди, которые к этому относились. И вот очень хотелось сделать им какой-либо памятник, потому что они отдали жизнь свою за веру, Отечество и народ. Конечно, это было событие посвящено войне, но уже к тому времени начали говорить, как в войне участвовали и священники, и церковь, и как она, в общем-то, действительно реально помогла. А то есть еще и сведения, что Сталин ходил к Матронушке и после этого возродил церковь, и икона облетела Москву. Очень захотелось памятничек иметь тем, кто ушел до войны, после войны. И мы, начав облагораживать территорию, попросив сюда пожертвовать, и они пожертвовали действительно настоящий ботанический парк садоводов из родников. Это Шмелев Виталий Александрович, Салеев Алексей Александрович. Здесь вот я вам покажу туи. Это вот Салеева туи, он сам лично их привез и показали, где будет посадка. Но памятника все не было. И мы не понимали, какой же памятник сделать. Заказать такой, как на кладбище, как-то не очень это вот приятно. И уже когда время прямо вот совсем поджимало, пришла весна, а у нас ничего нет, я не знаю, чего же делать, как быть, где взять памятник. Думаю, поеду-ка я в Чихачи к отцу Иоанну, чего-нибудь посоветует. А может быть, что-то у него такое и есть. И я сел на попутку, доехал до перекрестка и пошел пешком к Чихачам. Те, кто там бывал, помните, проезжаешь мост и начинаешь подниматься вверх. И вот метрах в 100 от этого подъема, может даже чуть меньше,
лежит на краю камень. А он лежит вот так плоскостью, вот такой вот, он кверху плоский. Я сошел к нему, ничего не понимаю, какой красивый камень. Это ж настоящий памятник. Прямо все у него такое плоское и красивое. И я чуть ли не бегом к отцу Иоанну. Иоаннаникию теперь. Батюшка, вот такое-то такое дело. Мы готовим, значит, парк. Мы готовим памятник и разговор о тех, кто погиб под храмом. Мы готовим освящение этого памятника и этого парка епископом, потому что он пообещал к нам приехать. У нас нет памятника. У тебя там лежит камень, а я посчитал, что это у него на территории. Батюшка, отдай. Он слышал внимательно, так сочувственно кивал, да, священников убили. Говорит, у нас здесь отца Иоанна Доброхотова прямо вот у храма расстреляли. Они сделали вид потом, что его забрали куда-то, там документы оформили. Не, его, говорит, прямо здесь вот вывели и убили. Поэтому там кровью святаго земля у храма освящена. Слушай, говорит, ну, дело-то, конечно, хорошее, но камень этот я себе на могилу приготовил. Умру, очень хороший памятник и памятный такой будет. Я говорю, батюшка, ну вот так и так у нас уже все, время уходит, да и правда вот памятник таким священникам, он, наверное, немножечко поважнее, чем тебе. А потом говорят, это еще долго тебе, найдешь что-нибудь, тут в Пестяках и в округе есть еще камни, тебе найдут. Вот. Ну ладно, говорит, забирай, пусть он там стоит и людям напоминает. И мы быстренько, не помню, то ли сельхозтехнику, в общем, нашли кран, нашли машину, памятник этот сюда привезли, поставили и начали выбивать вот эту надпись: «За веру, отечество и народ, жизнь свою положившим». Вроде все было хорошо, администрация хорошо поучаствовала якобы в этом парке, там очень интересно получилось, что мы все сделали за свой счет. Я только потом, через год где-то узнал, что администрация списала 11 миллионов на то, что здесь сделано, хотя привезли один грузовик гравия. Ну ладно, бог с ними, это типично для всех администраций. Но в это время, это 95-й год, здесь еще сильны коммунистические настроения. Поэтому вообще то, что мы здесь что-то начали создавать и так далее, очень вызвало большие споры у коммунистической ячейки, ну, у руководителей, давайте я прямо так скажу, уж не знаю. Но когда объяснили, что я там собираюсь поставить памятник не только воинам, но и священникам, и всем, кто руку приложил, и те, кто погиб за веру, отечество и народ, то приехал прямо сам глава, увидел, что мы здесь на камне долбим, там он лежал. Убирайте камень. Я говорю, как убирайте камень? Мы уже решили, община уже тут скинулась, уже, значит, благотворители денег дали и все остальное. Как мы камень уберем? Тем более, говорим, он у нас из Чихачей, отец Иоанн. Тут все, как услышали, а были практически все и его чада, старенькие-то бабушки, и они крестились там и все остальное делали. Они очень обрадовались, что батюшка отдал камень. Я говорю, не уберем. И мы поскандалили.
Администрация начала отнимать территории, то есть распоряжение выпустили, что эти территории не принадлежат церкви, и мы ничего здесь делать не можем. Ну и, в общем, начала противодействовать. Слава богу, там все-таки в то время еще был хороший прокурор Михаил Александрович. Он в это как-то вник и, в общем-то, ничего не дал сделать, потому что, как Ельцин в 90-м, наверное, году все подписал, все земли, бывшие у церкви, должны быть возвращены, а не обратно как-то забраны. И камешек у нас здесь остался. Камешек действительно приехал владыка, архиепископ Амвросий. Я служил со сломанной ногой, потому что мы там наводили порядок во втором храме, и мне на ногу упало, значит, бревно. Я на костыляк такой служу, на Амвон выхожу. А потом вышли сюда, и отец Амвросий, архиепископ Амвросий, камешек светил. И таким образом у нас здесь появился, хотя и табличку, что это все-таки парк, принадлежащий 50-летию, мы поставили. Я вам табличку покажу. Но здесь, в общем, получился парк памяти и погибшим, и убиенным, ну и всем, кто за веру, отечество и народ жизнь свою положили. И как память у нас еще от и отца Иоанна Никия этот память. И что я хочу к этому-то сказать, что батюшка, родненький, Ионаникий, если ты смотришь этот ролик, то я тебе напоминаю, что камень, отвергнутый строителями, всегда ложится во главу угла и становится столпом веры, духовности, общины, церкви и так далее и тому подобное. Поэтому помнит тебя здесь, помнит тебя этот памятник, и будет стоять, когда у тебя будет могила где-то в другом месте. Но сейчас не унывай. Сейчас оставайся вот крепкий, как этот гранит, кварцит его назвали. А он такой крепкий. Мужики пришли с алмазными этими, как их, долото или как это называется, в общем, и пытались выбить, а не выбивается ничего. Тут настолько маленькая глубина, буквально миллиметр. Все, что они смогли вот так набить, а даже алмазные эти летели. Крепкий, батюшка. Поэтому, батюшка, мы считаем, что ты такой же крепкий. Вера твоя такая же крепкая. И чада твои тоже крепкие. Раб Божий Анатолий, услужник Чихачевской Свято-Никольской обители. Лет 10 назад я еще работал. Значит, у меня начались боли. Боли. Значит, ушел я на больничный, пролежал вот за 2 года в Нижнем Новгороде 426 дней. И ничего, значит, я никакого лечения не получил. Слышал об архимандрите Никоникии Чихачева. Приехал сюда, был у батюшки на приеме, я ему рассказал. Он меня благословил: иди в храм, тебе подойдут. И вот я, значит, с тех времен стал посещать Чихачева. Службу вел батюшка Ионикий. Лечил копьем, значит, молитвой и кропил святой водой. Я после службы выходил как заново рожденный. Ничего мне не болело. Но это продолжало где-то часов 12. Потом снова будет приходить. И так я понял, что все-таки исцеление, спасение — это быть ближе к Богу. А ближе к Богу, значит, меня как бы сподвиг мой теперь духовный отец, архимандрит Ионикий.
в течение, наверное, 2 лет я все меньше и меньше и меньше чувствовал боли. В итоге я считаю, что физически я выздоровел. Выздоровел благодаря молитвам батюшки и, значит, послушание в Чихачеве. Послушание было как бы подсильное. Значит, если как бы тяжело было, никто не заставлял. Были случаи, значит, когда, значит, как бы послушание было, я не все его исполнял. Кстати, вот строили колодец на площади при въезде. Пришлось мне уехать. Я к батюшке подошел. Я говорю: батюшка, у меня все из рук валится. Ну а чё ж ты хочешь? Лукавый не дремлет. Как бы, ну, Бог сильнее. Я тогда уехал, через 2 дня снова приехал, и вот как бы до сегодня стараюсь сюда приезжать, значит, получать как бы исцеление. И вот мне уже 73-й год, я себя чувствую бодрячком. Еще некоторые удивляются: тебе сколько, дядя Толя? Я говорю: да, надо же, ты еще молодым фору даст. Я говорю: ну это все благодаря батюшке, его молитвы. Так что здесь Чихачева заменит всех врачей. Потому что я как бы вот и своего жизненного опыта убедился неоднократно. И вот свежий пример: я вот за 2 года пролежать 426 в Нижней больнице. И вот после, как я стал сюда приезжать, боли все отступили. Бог сильнее. Слава Богу. Аминь. А к чадам обращаюсь, дорогие мои, несмотря на то, что происходит, несмотря на всех этих людей, которые приходят с гонениями, которые приходят с уничтожениями человека, все равно камень нашей веры, Господь наш Иисус Христос, отвергнутый когда-то строителями, все равно Он с нами и ведет нас к Царствию Небесному. Так что не унывайте, не печальтесь, радостью отплатите за все эти гонения, которые там на вас происходят. Вот. И это будет самое правильное поведение во Христе. Меня зовут раба Божья Фатима. Я приезжала к батюшке Аникию 7 лет назад. Просила молитв о своем ребенке. И вот сейчас уже все благополучно. Дочка вышла замуж, заканчивает университет. И я приехала батюшку поблагодарить и еще раз попросить помолиться о деточке, о своей. И всем мамам очень советую приезжать к батюшке Аникию, просить молитв о наших детях сейчас, потому что нам одним сейчас очень тяжело и не справиться без молитв наших святых старцев. Пожалуйста, поддержите все батюшку и Аникия нашего. Дай Бог ему долгих лет жизни, здравия, сил, воли, бодрости, духа, для того, чтобы мы, грешные, пришли к покаянию. И, наконец-таки, наша страна, наша Россия возродилась. Всех приглашаю в село Чихачево Ивановской области к батюшке и Аникию. Спаси Господи. Здоровья всем, радости. Аминь. Ну а нам всем, Господи, помоги. И все, кто за веру Отечества и народ жизнь свою положили и в Царстве Небесном сейчас за нас могут помолиться, молите Бога о нас. Аминь.